Что если человек с миллиардным состоянием, связями с президентами и королевскими семьями окажется организатором крупнейшей сети торговли людьми? Джеффри Эпштейн владел частным островом, куда на его личном самолете прилетали мировые знаменитости, политики и бизнесмены. В его черной книге контактов оказалось более 1000 имен, от принца Эндрю до известных голливудских актеров. Когда ФБР вскрыло его сейф, там обнаружились компрометирующие материалы на самых влиятельных людей планеты. Но самое шокирующее, за его спиной стояла целая система, защищавшая его десятилетиями. Как обычный учитель математики превратился в человека, державшего за горло мировую элиту. В 1972 году на Карибах появился остров, который местные жители окрестили островом грехов. Эпштейн купил Литл Сент-Джеймс за $7,5 миллионов наличными. Официально это был частный курорт для отдыха элиты. На самом деле тюрьма под открытым небом. Строители возвели там особняк с 20 комнатами, каждая оборудована скрытыми камерами. В главном здании спрятали серверную, где записывалось все происходящее. Рабочие рассказывали про странный храм с золотым куполом на возвышенности. Его запретили фотографировать под угрозой немедленного увольнения. Внутри обнаружили лестницу, ведущую в подземные помещения. Что там находилось, до сих пор остается загадкой. Самолет Эпштейна, Boeing 727, прозвали Лолита Экспресс. Журналисты восстановили логи полетов. За 20 лет туда слетали сотни пассажиров. Бывший президент США совершил 26 поездок. Знаменитый британский принц гостил там минимум трижды. Актеры, модели, политики. Список читался как справочник мировой элиты. Персонал острова подписывал соглашение о неразглашении на 500 страниц. Одна бывшая горничная нарушила молчание спустя годы. Она описала, как на остров привозили девушек от 14 до 17 лет. И им обещали работу модели или стажировку. По прибытии забирали паспорта. Охрана патрулировала периметр круглосуточно. Сбежать было некуда. До ближайшего населенного острова 8 километров открытого моря. В спальнях нашли массажные столы. Эпштейн требовал 3-4 массажа ежедневно. Так он называл то, что происходило за закрытыми дверями. Девушки получали по $200 за сеанс и требование привести подруг. Система работала как сетевой маркетинг ужаса. Соседи с других островов замечали странности. Ночами слышали звуки строительной техники, хотя никаких разрешений не выдавали. Дроны постоянно патрулировали воздушное пространство. Любые лодки, приближавшиеся ближе, чем на километр, немедленно отгоняли охранники на катерах. Местная полиция получила указание не вмешиваться. Остров находился под федеральной юрисдикцией. Когда следователи наконец получили доступ, они обнаружили измельчитель документов, работавший до последнего дня. Жесткие диски компьютеров извлекли и уничтожили, но кое-что осталось. В потайном сейфе нашли диски с записями и папки с фотографиями. Эксперты установили, камеры фиксировали каждый угол каждой комнаты. Это был не просто остров разврата. Это была фабрика компромата на самых влиятельных людей планеты. В 2009-м домработница Эпштейна вынесла из особняка кожаный блокнот размером с энциклопедию. Она передала его журналистам за $50 тысяч. То, что оказалось внутри, взорвало представление о масштабах сети Эпштейна. 1571 контакт. Не просто имена, личные номера мобильных, прямые линии в офисы, адреса домов и яхт. Рядом с каждым именем стояли пометки. Буква «М» означала массаж. Звездочка – особый гость. 3 звездочки. Человек, которого нельзя беспокоить без разрешения Эпштейна лично. В разделе А значились 14 номеров одного британского принца. Телефоны его помощников, охраны, даже личный номер Букингемского дворца. Принц позже утверждал, что встречался с Эпштейном лишь пару раз. Записная книжка показывала совсем другую картину. Дальше шли президенты. Действующий глава США имел 8 способов связи в этой книге. Его предшественник – 12. Причем не официальные номера Белого дома, а личные телефоны и адреса частных резиденций. Один из руководителей спецслужб числился с пометкой «Друг» и номером прямой линии именующей секретарей. Голливуд занимал целых 30 страниц. Актеры категории А, режиссеры с Оскарами, продюсеры крупнейших студий. Рядом с именем одной известной актрисы стояла цифра 16, предположительно, количество визитов. Знаменитый комик значился с припиской «хороший рекрутер». Что именно это означало, стало ясно позже из показаний жертв. Бизнес-элита представлена еще шире. Основатели технологических гигантов, банкиры с Уолл-стрит, нефтяные магнаты. У одного миллиардера из списка Forbes нашли 7 разных способов связи и адреса 3 его вилл. Пометка гласила «партнер по инвестициям». Следователи так и не смогли найти ни одной официальной совместной сделки между ними. Самый странный раздел – ученые, нобелевские лауреаты, физики из ведущих университетов, генетики.
Эпштейн жертвовал миллионы на исследования, требуя взамен только одного – личных встреч и приглашений на закрытые конференции. Зачем финансовому магнату связи в научном мире, объяснить не мог никто. Адвокаты насчитали 92 контакта. Не рядовые юристы, а партнеры крупнейших фирм, специалисты по уголовным делам высшей категории сложности. Один защищал диктаторов в Гаагском трибунале. Другой прославился тем, что вытаскивал из тюрьмы наследников миллиардеров после громких преступлений. В книге нашли страницу с заголовком «Массажистки». Под ним 143 женских имени. Только имена без фамилий. Рядом с возраст на момент записи. Самой младшей было 14. Напротив некоторых имен стояли галочки и цифры. Прокуроры считают, что это количество людей, которых девушка привела к Эпштейну. Отдельный список включал политиков разных стран. Премьер-министры, сенаторы, губернаторы. География поражала. От Европы до Ближнего Востока. Возле имени одного министра иностранных дел европейской страны красовалась пометка «Компромат готов». Что именно имелось в виду, этот человек не дожил до суда, чтобы объяснить. Эксперты установили. Записи велись минимум с 1997 года. Почерк менялся, добавлялись вклейки и новые страницы. Это была живая, постоянно обновляемая база данных. Не просто список знакомых миллиардера. Карта влияния, охватывающая все сферы власти на планете. Фотография взорвала интернет в 2011-м. Британский принц Эндрю обнимает за талию 17-летнюю девушку. Снимок сделан в лондонском особняке Гислейн Максвелл, главной сообщницы Эпштейна. На заднем плане видна сама Максвелл, улыбающаяся в камеру. Принц клялся, что никогда не встречал эту девушку. Фотография доказывала обратное. Виргиния Джуфри, девушка со снимка, дала показания под присягой. Эпштейн купил ее у своего знакомого за $15 000, когда ей было 16. Она работала в раздевалке курорта Мар-а-Лаго во Флориде. Максвелл подошла с предложением обучить массажу за $200 в день. Через неделю девушка оказалась на острове. Ее заставили летать с Эпштейном по всему миру. Лондон, Париж, Нью-Мексико, Карибы. В каждом городе ждали новые влиятельные мужчины. Виргиния назвала имена. Помимо принца Эндрю, известный американский адвокат, защищавший Эпштейна в первом деле, бывший сенатор. Глава крупного модельного агентства. Адвокат подал на нее в суд за клевету. Потребовал 100 миллионов компенсации. Дело тянулось 3 года. В итоге стороны договорились о мировом соглашении на нераскрытых условиях. Адвокат убрал из своей биографии упоминание о работе на Эпштейна. Но интернет помнит все. Билл Клинтон официально признал 26 полетов на самолете Эпштейна. Логи пилотов показали больше. Один из полетов включал остановку в Африке с отрядом секретной службы. Официальная версия, да, благотворительная миссия фонда Клинтона. Неофициальная, в том же самолете летели 4 девушки без документов, записанные как массажистки. Клинтон заявил, что ничего не знал о преступлениях Эпштейна. Фотографии показывали другое. Президент на борту самолета, расслабленный, в компании молодых женщин. Снимки датированы 2002, через 4 года после первых обвинений против Эпштейна. Кевин Спейси трижды появлялся в полетных записях. Один раз летел вместе с Клинтоном в Африку. Актера сфотографировали в кресле пилота Лолита Экспресса. Позже против Спейси выдвинули обвинения в домогательствах от нескольких мужчин. Один из обвинителей умер при загадочных обстоятельствах за день до дачи показаний. Принц Эндрю дал интервью BBC в 2019-м. Он заявил, что физически не мог встречаться с Виргинией в указанную дату, потому что водил дочь на вечеринку в пиццерию. Утверждал, что из-за редкого заболевания не потеет, хотя Виргиния описывала, как он сильно потел во время танца. Говорил, что не помнит фотографию, хотя на ней четко виден он сам. Интервью стало катастрофой. Королева лишила сына всех официальных полномочий. Трамп появлялся на вечеринках Эпштейна в 90-х. Существует видео, где они вдвоем обсуждают женщин на светском мероприятии. Трамп позже говорил, что разорвал отношения, узнав о склонностях Эпштейна. Адвокаты жертв утверждают иное. Одна девушка показала, что видела Трампа на острове. Суд отклонил ее иск по процессуальным причинам за день до выборов 2016-го. Илон Маск попал в документы случайно. Его электронная почта нашлась в переписке Эпштейна. Максвелл приглашала его на вечеринку в Лос-Анджелесе в 2014-м. Маск подтвердил, что встречался с Эпштейном дважды на деловых мероприятиях, но называл его жутким и отказывался от дальнейших контактов. Список тянулся дальше. Модели, певцы, телеведущие. Некоторые утверждали, что просто летали попутно, не зная о темной стороне. Другие хранили молчание. Третьи наняли лучших адвокатов и угрожали судами за любые упоминания. Но документы не лгут. Имена остались в протоколах навсегда. 10 августа 2019, 6:30 утра. Охранник тюрьмы Метрополитен в Нью-Йорке обнаружил Эпштейна мертвым в камере.
Официальная версия – самоубийство через повешение на простыне. Но детали не складывались в логичную картину с первой минуты. За 18 дней до смерти Эпштейна нашли в камере с травмами шеи. Он утверждал, что на него напали. Сокамерник, бывший полицейский, обвиненный в 4 убийствах, все отрицал. После инцидента Эпштейна поместили под круглосуточное наблюдение для предотвращения суицида. Психиатр осмотрел его и снял особый режим через 6 дней. Странное решение для человека, только что пытавшегося покончить с собой. Ночью 9 августа произошла цепочка невероятных совпадений. 2 охранников, дежуривших у камеры Эпштейна, заменили в последний момент. Новые сотрудники работали сверхурочно. Один отработал 5-ю смену подряд, второй вообще не имел опыта работы охранником. Оба заснули одновременно на 3 часа. Камеры наблюдения в коридоре сломались именно этой ночью. Техник пришел чинить их только через 2 дня. Запись якобы перезаписалась автоматически. Прокуроры позже признали, что видео исчезло при подозрительных обстоятельствах, но восстановить его невозможно. Камера Эпштейна находилась в секции особого режима. Туда помещали самых важных заключенных. Сосед справа – то бывший агент ЦРУ, слева – то обвиняемый в терроризме. Их перевели в другие камеры за день до смерти Эпштейна, официально из-за планового ремонта. Ремонт так и не начался. Патологоанатом Майкл Баден присутствовал на вскрытии по просьбе брата Эпштейна. Баден работал на делах Мартина Лютера Кинга и Джона Кеннеди. Его выводы шокировали. 3 перелома костей шеи, включая подъязычную. Такие травмы типичны для удушения, но крайне редки при самоповешении. Баден заявил, картина больше похожа на убийство. Городской судмедэксперт настаивал на самоубийстве. Указал, что переломы возможны у мужчин старше 50 при повешении. Эпштейну было 66. Но Баден возразил, за 50 лет практики он видел подобное только в одном случае самоубийства из 1000. Простыня, на которой якобы повесился Эпштейн, исчезла из материалов дела. Фотографии с места происшествия засекретили. Адвокаты жертв требовали доступа. Им отказали по соображениям безопасности. Какой безопасности, если человек мертв, никто не пояснил. Охранники, дежурившие той ночью, столкнулись с обвинениями в халатности. Им грозило до 5 лет тюрьмы. Дело закрыли через год при условии 100 часов общественных работ для каждого. Никаких тюремных сроков. Никаких штрафов. Прокурор объяснил это тем, что охранники согласились сотрудничать со следствием. Брат Эпштейна нанял частного детектива. Детектив обнаружил несоответствие в протоколе осмотра места смерти. Высота крепления простыни не соответствовала росту Эпштейна. Чтобы повеситься таким образом, ему пришлось бы встать на колени и удерживать вес тела в неестественной позе несколько минут. Эксперты назвали это физически возможным, но крайне маловероятным. Генеральный прокурор лично контролировал расследование. Он заявил, что видел доказательства и убежден в самоубийстве. Доказательства остались засекреченными. Запрос по закону о свободе информации отклонили. Причина – угроза национальной безопасности. Социологический опрос через месяц после смерти показал, только 16% американцев верят в версию самоубийства. Остальные считают, что Эпштейна убили, чтобы он не заговорил. Фраза «Эпштейн не убивал себя» стала мемом. Ее печатали на футболках, рисовали на стенах, писали в комментариях к любым новостям. Камера хранила секреты слишком многих влиятельных людей. Судебный процесс мог обнародовать имена, уничтожить карьеры, отправить за решетку элиту целых стран. Эпштейн умер за день до снятия грифа секретности с части документов. Совпадение, которое многие отказываются принимать. Дочь медиамагната Роберта Максвелла появилась в жизни Эпштейна в 91-м. Гhislaine только что потеряла отца. Его нашли мертвым в океане возле Канарских островов при загадочных обстоятельствах. Империя Максвелла рухнула, обнаружились долги в сотни миллионов. Гhislaine осталась без состояния и репутации. Эпштейн предложил ей новую роль. Она стала его правой рукой. Организовывала вечеринки, управляла персоналом, контролировала остров. Но главной функцией было другое – вербовка. Жертвы описывали Максвелл как охотника. Она подходила к девушкам в торговых центрах, парках, курортах. Представлялась агентом модельного агентства или помощницей богатого филантропа. Обещала карьеру, образование, путешествия. Мария Фармер встретила Максвелл в 95-м на художественной выставке. Гhislaine восхищалась ее работами, предложила стажировку в поместье Эпштейна в Огайо. Марии было 25, ее младшей сестре Энни 16. Обеих пригласили погостить летом. То, что произошло дальше, Мария описала в заявлении ФБР только через 20 лет. Максвелл лично делала девушкам массаж, показывая, чего ожидает Эпштейн. Заходила в комнаты без стука, проверяя, правильно ли они выполняют инструкции. Покупала им одежду, всегда на несколько размеров меньше. Учила, как краситься, как двигаться, как молчать. Вирджиния Джуфри называла Максвелл мадам. Гhislaine контролировала расписание. Кто, когда и с кем проводит время. Вела записи в блокноте. Ставила оценки девушкам по шкале от 1 до 10. Те, кто получал низкие баллы, больше не получали приглашений.
Высокие оценки означали больше денег и подарков, но и больше требований. После смерти Эпштейна Максвелл исчезла. Ее искали год. Агенты ФБР проверяли особняки в Париже и Лондоне, виллы в Средиземноморье, квартиры в Нью-Йорке. Все пустовали, телефоны молчали, кредитные карты не использовались. 2 июля 2020-го агенты ФБР ворвались в дом в Нью-Гэмпшире. Максвелл купила его за $1 миллион наличными через подставную компанию 6 месяцев назад. Дом стоял в лесу, без соседей в радиусе километра. Агенты застали ее в спальне. Рядом лежал завернутый в фольгу мобильный телефон, способ блокировки сигнала отслеживания. На суде Максвелл держалась спокойно, отрицала все обвинения. Утверждала, что была лишь подругой и помощницей Эпштейна, ничего не знала о преступлениях. Ее адвокаты строили защиту на том, что она сама жертва. Манипулятивный Эпштейн контролировал ее жизнь. 4 женщины дали показания. Описывали, как Максвелл завоевывала доверие, играла роль старшей подруги, матери, наставницы. Потом приводила к Эпштейну, иногда присутствовала в комнате. Одна свидетельница плакала, вспоминая, как Гислейн гладила ее по голове во время насилия, шептала, что все нормально. Прокуроры представили полетные записи. Максвелл совершила 117 полетов на Лолита Экспрессе. Часто летала одна с группой девушек-подростков без родителей. Таможенные службы несколько раз задерживали их с вопросами, но звонок от адвоката Эпштейна все решал. Банковские выписки показали, Эпштейн переводил Максвелл до $30 миллионов за годы их отношений. Официально это были зарплата и бонусы за управление недвижимостью. Прокуроры называли это платой за сутенерство. Защита вызвала психолога. Эксперт объяснял, что Максвелл страдала от травмы, связанной со смертью отца. Эпштейн заполнил эту пустоту, стал фигурой, от которой она психологически зависела. Она выполняла его требования, потому что боялась остаться одна снова. Присяжные не поверили. 29 декабря 2021 вынесли вердикт. Виновна по 5 из 6 пунктов обвинения. Судья огласил приговор через полгода. 20 лет тюрьмы. Максвелл исполнилось 60. Выйти на свободу она сможет в 80, если доживет. В тюрьме ее поместили в одиночную камеру. Охрана проверяет ее каждые 15 минут. Камеры работают круглосуточно. Администрация не хочет повторения истории с Эпштейном. Максвелл жалуется на условия, пишет апелляции. Но главный вопрос остается. Назовет ли она имена? Список клиентов до сих пор засекречен. Она единственная, кто знает всю правду. И молчит. 3 января 2024 Федеральный суд Нью-Йорка снял печать секретности с 950 страниц документов. Файлы содержали показания свидетелей, переписку, записи разговоров и фотографии из дела Максвелл против Джуфри. Интернет взорвался за считанные часы. Документы упоминали 170 человек. Не все были обвиняемыми. Многие числились как свидетели или просто знакомые. Но СМИ не делали различий. Заголовки кричали об именах из списка Эпштейна. Акции компаний падали. Юристы работали круглосуточно, выпуская опровержения. Показания Джоанны Шоберг, бывшей девушки Эпштейна, описывали вечеринку в Нью-Мексико в 2004. Она назвала 7 человек, присутствовавших там. Среди них британский принц, известный адвокат, французский модельер. Шоберг утверждала, что видела их в компании несовершеннолетних девушек. Принц через адвокатов заявил, что никогда не был в том поместье. Записи частного аэропорта показали. Его самолет приземлялся там дважды в указанный период. Электронная переписка между Максвелл и Эпштейном раскрывала механизм работы. В письме от марта 2011-го Гислейн писала: «Нашла 3 новых для коллекции. Одна особенно перспективная, только что исполнилось 15. Эпштейн отвечал: отлично. Обычные условия плюс бонус за качество». Переписка содержала кодовые слова. Массаж означал сексуальную услугу. Пицца, басилесия, вечеринку с несовершеннолетними. Доставка. Привоз новых девушек на остров. Следователи расшифровывали код месяцами. Некоторые термины так и остались загадкой. Банковские записи показали сеть выплат. Эпштейн переводил деньги на счета 23 женщин ежемесячно. Суммы варьировались от 2 до 10 тысяч долларов. Официальное назначение платежа – консультационные услуги. Ни одна из получательниц не числилась в штате компании Эпштейна. Прокуроры считали это платой за молчание. Показания дворецкого Альфреда Родригеса добавили деталей. Он работал в особняке Эпштейна во Флориде с 1999 по 2002. Вел журнал посетителей, записывал каждого, кто входил в дом. Журнал содержал 620 имен. Родригес продал копию журнала адвокатам жертв за $50 тысяч в 2009. Суд приговорил его к 18 месяцам тюрьмы за препятствование правосудию. Он умер от рака через 4 года после освобождения. Документы содержали показания пилота Ларри Висоски. Он летал на Лолита Экспрессе с 1991 по 2003. Висоски утверждал, что никогда не видел сексуальных действий на борту, но подтвердил присутствие многих знаменитостей. Называл имена бывших президентов, актеров, бизнесменов. Признал, что несовершеннолетние девушки часто летали без родителей или опекунов.
Отдельный файл содержал фотографии с вечеринок. 217 снимков. Максвелл в центре группы подростков на яхте. Эпштейн обнимает 3 девушек в купальниках. Все выглядят младше 18. Знаменитый актер играет в бассейне с молодой женщиной. Датировка фотографий установила. Ей было 17 на момент съемки. Медицинские записи всплыли в показаниях. Эпштейн требовал от всех девушек справки об отсутствии заболеваний. Доктор Марк Эпплбаум выдавал эти справки без реального осмотра, просто подписывал бланки за наличные. Власти отозвали его лицензию в 2022. Он заявил, что не знал, для чего нужны справки. Переписка с учеными озадачила следователей. Эпштейн финансировал исследования в области генетики и искусственного интеллекта. Письма содержали странные вопросы. Можно ли клонировать человека? Как работает криогенная заморозка? Реально ли изменить ДНК взрослого? Один ученый отвечал подробно, получая за консультации по $100 тысяч ежегодно. Файлы раскрыли связи с разведками. Имя отца Максвелл, Роберта, появлялось в контексте работы на израильский Моссад. Документы намекали, что Гислейн продолжила семейное дело. Эпштейн якобы собирал компромат по заданию спецслужб. Официального подтверждения нет, но источники в правоохранительных органах говорили журналистам. Дело Эпштейна касается национальной безопасности. Судья снял секретность только с части материалов. Еще 3000 страниц остались засекреченными. Адвокаты жертв требуют полного рассекречивания. Защитники упомянутых в деле людей требуют обратного, полного удаления имен. Суд рассматривает апелляции. Процесс может затянуться на годы. Амир гадает, что содержат оставшиеся файлы, если опубликованные уже перевернули представление о масштабах преступлений. Энни Фармер было 16, когда Максвелл привезла ее в ранчо Эпштейна в Нью-Мексико. Обещали летнюю программу для одаренных студентов. Вместо этого Гислейн зашла в ее комнату ночью, разделась и начала массировать грудь девушки. Сказала, что так принято в их кругу. На следующий день Эпштейн заставил Энни раздеться для массажа. Ей было некуда бежать. Ранчо находилось в пустыне в 50 километрах от ближайшего города. Мария, старшая сестра Энни, работала на Эпштейна в то же время. Ей было 26. Она пыталась защитить сестру, но Максвелл изолировала их друг от друга. Марию отправили в Огайо под предлогом важного задания. Там на нее напали Эпштейн и его помощник. Мария вырвалась и позвонила в полицию. Офицер записал заявление, но дело не завели. Позже выяснилось, местный шериф получал пожертвования от фонда Эпштейна. Кортни Уайлд встретила Максвелл в торговом центре Флориды в 2002-м. Ей было 14. Гислейн предложила подработку. Массаж для богатого клиента за $300. Кортни согласилась. Ее мать была безработной. Семья жила на продуктовых талонах. После первого раза Эпштейн дал ей 600 и попросил привести подруг. За каждую новую девушку платили $200. Кортни привела 7 одноклассниц. Младшей было 13. Спустя годы Кортни пыталась покончить с собой трижды. Не могла удержаться на работе, начала употреблять наркотики. В терапии поняла, чувство вины за приведенных подруг разрушало ее сильнее, чем собственная травма. Одна из тех девочек покончила с собой в 21 год. Передозировка героина. Родители не знали о прошлом дочери до ее смерти. Вирджиния Джуфри стала лицом движения жертв. Давала интервью, писала книгу, судилась с принцем Эндрю. Ее показания были самыми подробными. Описывала, как Максвелл обучала ее техникам массажа на собственном теле. Как Эпштейн заставлял заниматься сексом с его друзьями, снимая все на камеры. Как ее передавали от одного влиятельного человека другому, словно вещь. Вирджинию отправили к принцу Эндрю трижды. Первый раз в Лондоне, ей было 17. Максвелл привела их в ночной клуб, принц танцевал с Вирджинией, сильно потея. Потом они поехали в дом Гислейн. Принц утверждал на суде, что физически не может потеть из-за контузии на войне. Медицинские записи не подтвердили такого состояния. Второй раз на острове Эпштейна, третий в Нью-Йорке. Каждый раз Максвелл организовывала встречу и получала благодарность от Эпштейна, перевод на счет. Мишель Лекато было 17, когда ее привела к Эпштейну одноклассница. Обещали работу секретаря за $20 в час. Вместо печатания документов Эпштейн изнасиловал ее. Мишель прибежала домой в слезах, но побоялась рассказать матери, стыдилась. Носила эту тайну 20 лет. Решилась заговорить только после ареста Эпштейна в 2019-м. К тому времени срок давности истек. Терезу Хелм заманили обещанием стипендии для колледжа. Ей было 18, она только закончила школу. Эпштейн пригласил на собеседование в особняк. Изнасиловал в массажной комнате. Тереза ушла, не взяв денег. Пыталась заявить в полицию. Офицер сказал, что она сама пришла в дом мужчины, доказать ничего не получится. Тереза бросила планы на колледж. Работала официанткой следующие 30 лет. Шавона Бэнкс рассказала самую страшную историю, ей было 15. Максвелл нашла ее на автобусной остановке, предложила модельный контракт. Шавону продержали на острове 3 недели. Насиловали каждый день. Били, когда она отказывалась.
Кормили таблетками, от которых она теряла сознание. Очнулась в больнице Майами без документов и денег. Так и не поняла, как оказалась там. Полиция решила, что она наркоманка, и отпустила без расследования. 23 июня 2019 в зале суда собрались 16 женщин. Судья дал каждое слово после объявления о смерти Эпштейна. Одна за другой они выходили к микрофону. Рассказывали свои истории. Плакали, кричали. Требовали справедливости, которую смерть Эпштейна у них отняла. Кортни сказала: «Он украл мою юность, мою невинность, мою веру в людей, но не украл мой голос». Энни: «Мне было 16. Он был взрослым с властью и деньгами. Система защитила его, а не меня». Тереза: «20 лет я думала, что это моя вина. Теперь знаю. Виноват он». Одна женщина не назвала имени, сказала только: «Мне было 14, он сломал меня, но я все еще здесь. Я выжила, и я хочу, чтобы все, кто помогал ему, знали, мы не исчезнем. Мы не замолчим, вы следующие». Фонд компенсации жертвам Эпштейна выплатил деньги 135 женщинам. Суммы варьировались от 50 тысяч до 5 миллионов в зависимости от тяжести случая. Общая сумма выплат превысила 121 миллион долларов. Деньги взяты из замороженного состояния Эпштейна. Адвокаты жертв говорят, это несправедливость. Справедливость была бы, если бы все виновные сидели в тюрьме. Но большинство до сих пор на свободе. Живут в особняках, летают на частных самолетах, появляются на светских мероприятиях, словно ничего не было. Файлы Эпштейна потрясли мир, но не изменили его. Из сотен имен в документах обвинения предъявили только одному человеку – Гислейн Максвелл. Она сидит в тюрьме, храня молчание. Все остальные продолжают жить обычной жизнью. Принц Эндрю выплатил Вирджинии Джуфри сумму, которую оценивают в 12 миллионов фунтов. Мировое соглашение включало пункт «Он не признает вину». Королевская семья лишила его титулов и обязанностей, но не выгнала. Он появляется на семейных мероприятиях, живет в Виндзорском замке. Уголовного дела против него так и не завели. Известный адвокат, чье имя всплывало в показаниях множества жертв, продолжает преподавать в престижном университете. Написал книгу, где называет обвинения клеветой. Судится с издателями, которые упоминают его в связи с Эпштейном. Выиграл несколько процессов, получил компенсации. Его лекции собирают полные аудитории. Бывший президент, совершивший 20 полетов на Лолита-экспрессе, руководит благотворительным фондом с оборотом в сотни миллионов. Выступает на международных форумах, получает гонорары за речи по $500 000. Журналисты задают вопросы об Эпштейне. Он отвечает, что летал на самолете по делам фонда и ничего не знал. ФБР изъяло жесткие диски и диски с записями при обыске особняка Эпштейна. Содержимое засекретили. Адвокаты жертв требуют обнародования. Им отказывают. Причина та же – угроза национальной безопасности. Какая именно угроза, не уточняют. Эксперты предполагают, на записях слишком влиятельные люди. Остров Эпштейна купил инвестор за 60 миллионов в 2023. Планируют построить там курорт. Местные жители протестуют, не хотят, чтобы место преступлений стало туристической достопримечательностью. Власти одобрили проект. Снос зданий начнется в этом году. Черная книга контактов исчезла из материалов дела. Копия, опубликованная журналистами, содержит имена, но не доказательства преступлений. Юристы знаменитостей используют это, подают иски за упоминание имен клиентов без доказательств их участия в преступлениях. Издания платят компенсации и удаляют статьи. Максвелл подала апелляцию на приговор. Утверждает, что суд был несправедливым. Присяжные предвзяты из-за освещения дела в СМИ. Один присяжный действительно дал интервью после вердикта, где признал, что изначально считал ее виновной. Адвокаты требуют пересмотра. Процесс идет. Фонд компенсации закрылся в 2021. Выплатил деньги 135 жертвам из 260 обратившихся. Остальным отказали. Недостаточно доказательств. Состояние Эпштейна оценивалось в 570 миллионов. После выплаты судебных издержек осталось 300 миллионов. Деньги перешли брату Эпштейна. Он не комментирует ситуацию. 4 свидетельницы по делу умерли при странных обстоятельствах за последние 5 лет. Одна в автокатастрофе, другая от передозировки, третья покончила с собой. 4-ю нашли мертвой в квартире. Причину смерти не установили. Родственники требуют расследования. Полиция называет это совпадениями. Список клиентов полный и нецензурированный до сих пор не обнародован. Если вам кажется, что этот случай просто не может быть выдуман, то вы не одиноки. Заходите на наш сайт whiteori.com, чтобы узнать еще больше шокирующих историй и увлекательных статей. Ссылка, как всегда, в описании. 3000 страниц документов остаются засекреченными по решению суда. Срок секретности – 50 лет с момента закрытия дела. Правда выйдет на свет в 2072, если выйдет вообще. Так кем же был Эпштейн на самом деле? Финансовым гением, заработавшим состояние неизвестным способом? Педофилом-одиночкой, использовавшим деньги для удовлетворения извращений? Или агентом спецслужб, собиравшим компромат на мировую элиту? Ответа нет. Есть только мертвый миллиардер, молчащая сообщница и сотни влиятельных людей, которых никто не тронул. Файлы потрясли мир.
Но система, защищавшая Эпштейна десятилетиями, осталась невредимой и продолжает работать.